вас в ефірі програма Кава бит, сукру». В Студія з вами я настасі Рубак і Вітаємо. І наші гості Олег Уміський, голова громадської ради при обласній адміністрації та Олександр Антонюк, заступник начальника управління сім'ї молоді та спорту. Все правильно сказав і так почнемо спочатку. значала в 2011 году наш президент Віктор Янукович іздав указ о том, щоб усилити роботу в боротьбі з падросковою та і близько трьох місяців тому пан Павленко приїжджав та повноважений президента. Справді тини, і я скажу, я був тоді на тій конференції, так в нашій області дав такого добрячого нагая, тому що 24-те місце це передостаннє місце. От, і ви, ви... Вийшло так, що указ президента не виконується. А ще більше того Назар, я скажу, повернемося ще далі? От Алє Кумінський он на блогі писав таку інформацію. Я цитую. Так штуршне посідає вже останнє місце, а не перед останнє, як сказав Назар, з найгіршим показником в державі. Тому громадська рада при облдержадміністрації з ініціювала створення на обласного центру виховання дітей з дивінантною поведінки. І тут така інтересна фраза: що поступ. Дуже важко, но эта инициатива реализуется. А, хорошо, почему, почему так тяжело? Господин Олег, что для области не нужен этот проект, получается, или как? Суть следующая, что э, в сентябре месяце была Рада регионов, на которой было сказано, что именно э, о состоянии подростковой преступности в стране, и в частности, наихудшие показатели были в шести областях. Одна из них ⁇ наша Житомирская область. Вот. Мы тогда были на 24 месте. После этого была проведена э, совместная коллегия Громадской Рады при администрации и областной администрации. Именно по этому вопросу. Мы готовили предложение, как решить, с помощью каких методов, э, в том числе и создание подобного центра. Была проведена у нас э, сборы Громадской Рады по этому вопросу. И обсуждался очень э, интенсивно этот вопрос, и, и подавались предложения. Алай И более того, на коллегии даже выносился вопрос о... У нас есть служба в правах детей, да. вот, и выносился вопрос о неполном служебном соответствии руководителю этой службы, хотя уже опять-таки во время коллегии вопрос был снят, мы дали ей возможность реабилитироваться. реабилитироваться и улучшить показатели. Ну, не а все, вы не на совсем, да, не совсем. Да, теперь мы на последнем месте по результатам за декабрь. То есть, видать, либо что-то не получается в руководстве, либо какая-то системная ошибка. В общем, смотрим правде в лицо. Ситуация ухудшилась. Конечно, ухудшилась. Да, но, с Почему, вот, самый центр, запустит, а вас центра. Чему вот сам этот центр нереально запустит, запустить? Або он реально таки важко запустить? В Чем важко? сложности? Да. Да. Сложность, наверное, в системе. Системная такая сложность. То есть, у нас есть чиновники, которые в большинстве своем люди профессиональные высоко и которые на своем месте. Тем не менее, они становятся, вот есть люди, просто мы граждане наше общество, там, громада, да, а потом кто-то из нас сразу становится чиновником. Через 15 минут после того, как он становится чиновником, он забывает, что он, забывает, что он житель этой громады, да, и работает исключительно в своих рамках и получает зарплату и ходит на работу. Тут это это в, в том, что чин... да. задача, задача чиновника, задача чин, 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 чиновника не э, реализовать идею, а сделать все, чтобы... Э, э, ну, Ничего не менять. Оно вот как оно идет, вот так вот оно и идет. Вы-то чиновники, заважайте. Может их назвать, что-то мы просто у загального. Не, ну вот в конкретном, в конкретном случае, если брать службу славы судей, там если можно, вот есть у вас расписанное распоряжение, да, по нашему письму, кто там должен был участвовать в этом вопросе, в этом вопросе, да, процессе. Да, да. Да. И там много людей, и из них большинство, ну и большинство, ну половина это точно, прислала ответы. Ответы могут быть разные, ответы с участием или просто отписки. В основном это отписки, да. Вот мы этим либо не занимаемся, либо это не в нашей компетенции, это говорят жители нашего города, жители Нашої області, члени нашої громади, громади по сумісвітству чиновників. Отже, ми зрозуміли, так, складність з чиновниками, тому звертаємося до чиновника, ви вас не образить. Ні? Ні, гаразд. А, що, собственно... Державний службовець державний службовець, так, самослужбовець, Та, це дуже важливо. Да? Чиновник, якби так, а службовець служить народу. Так от, державний службовець, так, пане Олександре, що з приводу цього проєкту такі думки там, блукають в вашому управлінні? Що взагалі ви думаєте з приводу цього? Почнемо з того в перше питання, що ніхто. Дітей не народжується перші вже злочинці. Yeah. Друге питання з аксіома про те, що будь-яка дитина легко піддається впливу. Друге питання, який це вплив, негативний чи позитивний. Давайте почнемо no, з того, що В цілому в Україні, скажімо, ми беремо 11 рік, 5 тисяч дітей умовно засуджені. Це вже пройшли через суд за кримінальні злочини. Півтори тисячі дітей направлені до місць позбавлення воїну. На жаль, така існувала думка, що е, простіше дитина склала злочин, давайте ми її ізолюємо, а там вона виправиться, там знайдуть на неї управу. Одне питання, звичайно, мають бути злочини, де треба ізолювати суспільства. Тяжкі злочини вбивства е, насильницькі інші дії. Але переважно більшість злочинів це 70%, дітей. Це злочини крадіжки. Значить, це діти. Які не несуть абсолютно з такою страшною суспільної, скажімо, злочинної дії, вони піддаються впливу, то що на початку сказала, піддаються, яким чином можна цю ситуацію правити? Це є. закуди иким может реабилитовывать и таких деталей. Если этот центр может стать виховодчиком, чему нашим петримка и ведразу мы привели в потому что может быть выхование и реабилитация включены через занятия физической культурой и спортом. давайте еще трошки про проблемы, про резолюцию, про резолюцию, давайте резолюцию, мастер, да. Настя, да. Сейчас, перед резолюцией спросить вас, то есть получается управление не только за, но еще готов открывать все двери, все возможные э, конкретные управление. Я говорю про конкретное управление, uh -huh. себе сім обласних спортивних шкіл, Там тренерський склад. Є, є. У нас п'ять фізкультурних товариств. Це ті люди, які могли працювати в цьому центрі, займатися з дітьми цього центру. Я знаю, що не тільки управління підтримують, но і сам губернатор області Сергій да. Ряжук. То тобто, есть, до да. к нему за допомогою, і, в принципі, господин Ряжук не тільки поддержал, но ще й видав резолюцію про о том, щоб чтобы Балюрка, Куницький, Дебой, навіть і Кулик они вирішили е, ряд проблем, связанных з перепонами, щоб відкрити цей центр. дали ответ ему и вам. Что дальше произошло после этой резолюции? Что эти на месте, да, стоит. Не, его указывает. Указывает. Вот мне уже интересно, почему не выполняете указ. Ну, так указывает. нельзя говорить, ну, что, можно... что выполнить или не выполнить. Есть, э, можно можно, можно по-разному выполнить. Можно отписаться, и уже выполнил. Конечно, конечно. Ну, приведу пример, чтобы не говорить вообще, приведу пример. Не да. приходит к нам ответ из управления, главного финансового управления. Поднимаемся на пятый этаж, пытаемся выяснить, почему вот нельзя, ну почему вот вы против, нету денег, да? Нам говорят, а у вас нет нормативной базы. Но понимаете, да, что мы на громадских засадах, а мы пришли к специалистам, которые по идее нашу идею, которую губернатор э, положил на бумагу и дал распоряжение реализовать, они говорят, нету нормативной базы, мы ее не знаем. А это сидят специалисты. Профессиональные. Они просто не хотят. Этим заниматься. Конечно. Нету нормативной базы. Хорошо, мы не гордые. Вы пошли. Прокопчук, Валера, наша э, голова профильной комиссии. Мы потратили свое время. Это нам около недели мы занялись. Мы подготовили, нашли нормативную базу. Оказывается, она есть нормативная база. Просто по каким-то причинам главное финансовое управление этим вопросом не занималось. Оно просто сказала нет потому что нет нормативной базы. Найдете, принесите, мы сделаем. Не мы это должны делать, они это должны делать. Влада, которые дали, они должны распоряжаться. В конце концов, они обеспечивают нашу жизнь. У нас получается наоборот. Мы обеспечиваем чиновников, их работу, им зарплату. Они в ответ э, решают э, ну, вопросы, э, как, как они считают это нужно. Хорошо. Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан – ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. MyLAN. Живе онлайн. Важка система, через которую нужно пройти. Але давайте так, мы уже некоторое сейчас говорим про центр, да? и я вот стою, вас перебил, сам, да, Настя, там про сам центр, вот да, аналог ну, Донецкой Ну да, в Донецкой области есть аналог, и не секрет, что вы именно по этому аналогу и хотите открывать центр здесь, в Житомирской области. Вы берете с него, скажем так, прямой пример. Мы исходили из опыта, то есть не придумывали что-то новое вот с нуля, а из опыта. Подобный опыт есть в России, в Санкт-Петербурге есть, там у них вообще в России программа. «Дети России» называется. У них, наверное, дети важнее, чем у нас. Эээ, ну, я так понимаю, по крайней мере, для государства получается так. Ээ, у нас есть Смарагдовый мисто. такой опыт в Донецке. Насколько я знаю, на сегодняшний день в трех областях Украины подобные центры уже к лету открываются. Понимаете? что это значит это будут люди будут дети которые это же не преступники это дети которые имеют э, вот свой переходный какой-то перевод они ну поведение они склонны там каким-то там Шалостям, допустим. Как мы говорим конкретно не совсем про шалость. мы, не, говорим о преступниках, мы потому что, что дети, которым, которые э, вынесены приговор, они не попадают, они вообще не могут, э, это уже совершенно другое. Там можно на Здесь, это. скажем, трудные подростки. Это не, да, конечно же, это прежде всего профилактика. А с теми детьми, которые ну, уже, ну, злочин, какие-то злочины, да, або как мы говорили, с, при, які, с девятной поведениями, а какие можно чинить, да? Я сказал бы, тут не погодился с паном Олегом, стосовно яких є вирок щодо направлення місця позбавлення волі, таких дітей і інших, які, скажімо, засуджені умови. 14 років дитина, вона засуджена умовно. Чому вона не може там бути? Ні, mm -hmm. вона що, вже мої якісь не ласки інші, які не yes. зможуть. Yes. Такі, з якими ну, дітьми ну, працювати? Бути, так? Вік, от, е, да. Віком можуть бути діти до 18 років. Від, а, від, від, від шкільного віку. Від шкільного. З, з 7 років. Ну, давайте почнемо з того, хто це може бути. Це діти або скоїли правопорушення, або, ми кажемо, схильні до скоїлення правопорушення. Тобто, з неблагополучних сімей, так? Да? да. Не обязательно бывают серии благополучные дети у вот По-разному бывает. Почему тут, да, по тут э, схожесть с Марадовым местечком у Славяно-Гирского у Донецкого области? Тут трошки заклад такого типа, это специализованная для детей, серия детей позбавленных батьков спекулирования. Ну, все-таки такие надо. Интеграция их в суспільства. вот до вашего питания и сразу, то есть сторона, так? Вот я вот прочитал на сайте управления в справах детей, Я я служу в правах детей, то, я, извините, а, там такой раздел по звиту, динамика. Розвитку дитячих будинків сімейного типу Житомирської області станом на 31.12.2011 року. Так от, здається, з 2006 від 4 до 30, от там за 5 років. Та, в області вже навіть діє, от в мене теж тут є статистика, 4 центри в Житомирі, Великий Кобилин, Коросты, Заречаны. Ну и тут дальше я дополню Назария, что за последние 4 года уровень преступности уменьшился. Опять же, написано на сайте. На э, да, с, ну, службы у штор... нас штор... разная статистика. Одна на службе, на сайте, Так вот, и у меня такой вопрос: так, возможно, нет смысла вообще в открытии такого подобного центра, если статистика улучшается, преступность уменьшается, центры работают, да, все да, отлично. Да, да. Причина-то меньше. Сто процентов. Давайте на чтобы мы тут их в центре повернули, мы совершенно Оголошено на сайті два із, них, два із них створювалися, і один із них на сьогоднішній момент дії від інших організацій від громадськості. Скажімо, по користую було тобто, створено громадську організацію на співфінансування з міською радою, а тепер воно перейшло на фінансування обласної ради по центру Залічаних. Це громада. Юдейська громада там створила і чув... саме на ті кошти. Там ми говоримо про два центри, які є кобилин і про це. А хіба вони не потрібні? Звичайно, потрібні. Це категорію дітей прочитати. Там. Сміт... Можливо, не дивіться. Динаміка покраща, центри працюють. І те, що ну я не буду називати ім'я чиновників, які говорили, що насправді. Ну не потрібно це ваш центр. У нас є центри, вони працюють, динаміка з обставин. Другі це, це свершено інші категорії дітей. То є... ну, чесно кажучи, я сам був здивований, коли я отримав такою інформацією про те, що саме те орган, який повинен, скажімо, по закону опікуватися питаннями дітей і ініціювати. Требу, бі... Не потрібно видумувати щось нове. І загально прийнята практика і державою, вона закріплена. що Шановні, коїн є така категорія дітей, вони підлягають реабілітації. Це всі це розуміють, бо не можна різні. всі закрити в тюрму. І від того, що ми їх закриємо, ізолюємо, ну не краще настане. Стане на краще на рік. Треба дивитися на перспективу. Сьогодні ми, ми кажемо про 14-літніх, але ж зараз ще ростуть той семирічна дитина, яка, можливо, вже зараз ми вже бачимо, що вона потребує коректних. І поведінки. Тільки інше питання позитивна корекції. Що ми будемо позитивно, будемо її коригувати. Завтра буде коригувати Але ну, Все таки причина, Олег, дивіться, от ви так почали. Не в кількості центрів, а можливо в якості роботи. роботи. О, в Якості роботи О, ні, до. два аспекта. Перечисленные вами центры – это центры, которые для других категорий детей. Понимаете, мы не должны подменять понятие. Это у нас подобного центра, который мы предложили сделать, его нет в Житомире. Поэтому мы его создаем. И есть такая проблема. То есть у нас появилась проблема. Мы нашли, наконец, мы, не чиновники, а мы нашли нормативную базу, которая есть у нас в стране. И мы предлагаем это сделать. Многие помогают, но есть непонимание. Есть вторая проблема. Кто-то там не доделает своих обязанностей, предупреждались, пожалели, так в итоге еще, еще стало хуже. Понимаете? И, и такой вот момент по поводу воспитания. Смотрите, у нас был такой пример в Советском Союзе, как Суворовское училище. И после войны, после войны, да, когда было очень много беспризорных детей, как сейчас говорят, с девиантной поведенкой, и не только, которые беспризорные, просто тяжелые, они были организованы, чтобы воспитывать, поддержать и дать путевку жизни. Чем мы хуже? У нас может быть нормативная база реабилитационного центра, может называться он как лицеем, к детским лицеем, к детским корпусом, где дети на основе дисциплины, на основе формы, на основе спорта, для того, чтобы дать новые горизонты, приобщить к какому-то порядку, их воспитывать. Это интересно. Я заканчивал Суворовское училище, я уроки делал под наблюдением офицера-воспитателя. Вот у нас заканчивалось 6 уроков, а потом начиналась самоподготовка. И вот сидел офицер, который за нами наблюдал, и пока мы не сделали русскую литературу, например, или математику, прошел, проверил, после этого закрыли книжки. Следующий предмет. И два года это ну, Да, на самом деле. Но я хочу еще вернуться. Вот господину Антонюк, он сказал такую интересную фразу, но не договорил. Я вам напомню, может, вы не забыли. Вы сказали, кажется, те органы, которые должны заботиться о том, чтобы как-то предостеречь детей, они, и вы не договорили, вы начали говорить другую фразу, что они не делают, ну, чего я не хочу, хватает. Информацию про то, да, что не чуть, чуть была нарадована заступника губернатора, по Степановича Балюрка, по доручению губернатора по выполнению этих доручений. И прозвучала такая информация, действительно, что служба справа детей про да, еще в принципе, тих двух центров, які діють на сьогоднішній області, цього досить. навпаки, ми, на жаль, не можемо, тому що Напрямую створення центр, тому що є закон, який чітко написано, що ініціатори створення спеціалізованих установ дітей, а це заматний це. це постійно, тобто це не просто ми побачили дитину на вулиці, давайте їм на направлені центр. Має направлення бути тільки через соціально педагогічну комісію, тобто психологи, соціальні педагоги визначають угу. термін перебування цієї дитини, програму, за якою вона може виховуватися. Один короткий вопрос, на який ви можете відповідати, да чи ні. В открытии этого центра сейчас палки в колеса стоят со стороны управления. Все, уже закончились все, все, палки в колесах, Мы уже должны были перейти к решительной части, так сказать, решению. И тут новые водные. Нам сначала Житомирский район предложил э, школу в Гуве. 10 секунд. Да, школу слушать. в Гуве буквально в понедельник, оказывается, что школа в ГУИ уже нам не подходит. Там школа, она не, люди, дети в ней не учатся с 1 сентября с прошлого года, она уже закрывается. Было идеальным местом для э, устройства подобного центра. Сейчас угу. нам отказано. По каким причинам? Непонятно. То есть это не то есть как миссия, уже уже Это не миссия, это же Житомирский район. И нет, миссия, миссия. Тут уже это проблема в самом месте. Да, то есть где не было проблем, но там место просто хорошее. Если можно. Да, а можно. да а аспектам, что нужно для того, чтобы центр заработал. И, вот так. Да, то, то, и зашли еще полностью... Нарешти вылезла за, за, на, на за стани всех мест. Да. Я считаю, что необходимо, чтобы каждый выполнял свои обязанности, а не искал повод, э, уйти в сторону. И все-таки принял активное участие. Это наше будущее. Угу. Я, я та... конкретно ще так скажу, якщо дійсно я, я почув першу цю інформацію саме по громаді територіальної села Гуду, що потрібно, я про пану Олегу, то я особисто виїду, працівники працівників переговоримо з кожним з, з людей, хто проти цього виїхати, людям розказати. Бачимо пенсіонерам, всім тим людям, що це не приїжджає туди діти є уголовники, злочинці, і завтра все покрадуть. Ну давайте так підемо. Навіть той центр, який в сунячний момент існує вулиць Комар'ї, село Водика беруть, абсолютно не проти громади того, то не ті діти, які. Чего така... Александра... Че ж гірка У нас є позитив. Мы позитив. решаем питання. Гірка правда. Але... ми это, это преодолеваем. Я, я думаю, Че благодаря, благодаря не... да, нашій громаді, благодаря порядочным професіональним, державним службовцям, все-таки ми тут... вопрос решим. И 75 лет летие да. в Штурской области все-таки откроем потом и Спасибо вам большое надеюсь. за участие, уважаемые жители, жители области. И вы не будьте безразличны, обращайте внимание не только на своих, но и на чужих детей. Пусть эта фраза уже избита, но чужих детей такие не бывают. Это была Кава без цукру. Встретимся с вами на следующей неделе. До свидания. Сейчас ты. Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан. Ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. Майлан. Живи онлайн.